Сервисный центр «Трансформер». Какой телефончик попал? iPhone 5s не заряжается. Может, у кого-то была такая проблема, то что батарейка заряженная включается, а когда разрядится, уже не заряжается. Все-таки я думаю, это U2 чип. Будем менять. Покажу вам, что зарядка не идет. Подключили. Никакого эффекта. Потребление 0. Будем снимать плату. Сейчас снимем защитный телевизор. Все закрепили. Будем снимать. Температура фена 320 градусов. Вполне достаточно, чтобы снять телевизор. Вот наш чип U2, контроллер зарядки. Так, упаиваем. Все, карта приклеилась. Вкусно немного. Чип сняли. Так, сейчас надо все загрузить, зачистить внутри. Все чистенько было.
Камера не передаст, конечно. В скором времени будет нормальную камеру поставим. Сейчас зачистим. Так, зачистим старый плюс. Все, можно сажать. Новенький контроллер. Посмотрим, что из этого получилось. Зарядка пошла. Вот чип, который заменили U2 контроллер питания. Заряда батареи, точнее. В этом вся была проблема. Зарядочка идет. Так, 2%. Сейчас посмотрим, будет подниматься или нет. Пока уберемся с собой. Уже 3%. Все, ладненько, до свидания. Подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока. Буду собирать до конца. Звони клиенту, отдавать.